Учми пристав до опального Ющенка. Так було, коли його відправили відставку з посади міністра транспорту, і він вирушив у Білоблакитну Запорізьку область. Його тут називали обрізаним гетьманом, а ще помаранчевим спецназом. Він довів, що може домовлятися з опонентами, і шкодує, що цієї якості немає в його помаранчевих колег. Його улюблене висловлювання в гробу кишень немає. Він каже, що живе на показ. Чи це так приховане життя Євгена Червоненка? Доброго дня, пане Євгенію. Доброго дня. Як долетіли? Як, завжди. Як настрій? Я можу завжди бути бадьором. Я знаю, що у вас була зустріч в секретаріаті президента. Це не псує настрій губернаторам? Мені псує настрій, коли люди замість діалогу і реальних фактів і цифр і йдуть на конфлікти. А тим більше, що мене президент після наради вітав з днем народження. І у нас була тепла розмова і попереду Карпати. Тож Я Дніпропетровець, це моя батьківщина. І дивно, що, власне, ви Дніпропетровець, а вас не асоціює з цим містом. Тимошенко, Лизаренко, Кучма, Червоненко, дісталися з Запорізька область. Чому? Мабуть, так потрібно було президенту тоді. Я не дискутую на ці питання. Чому Знаєте, доля діпро... пишеться там. Що може в світі трапитися, коли Червоненко не скаже так потрібно було президенту? Чи може щось статися? Щоб червона Черваненко... сотні сідеї чи велика зрада? Більше немає нічого. Я знаю, що в одній з англійських, здається, газет було написано: а «Литвиненко помер, бо в нього не було червоненка. Ви говорите, що живете на показ. Готові показати приховане життя губернатора Червоненка. Я вважаю без зайвих коментарів, що більш відкритого, ніж я. Мабуть, багато хто мене пошив дурні, що я веду відкриту і чесну політику в українському політику, який далек від того, що говорять, дивлячись очі в очі. Я вважаю, що життя занадто коротке, щоб втрачати час на всі оці. Все тайне стає явно. Поїхали, доведіть, темно, Я хочу ще політати сьогодні. Так, я так розумію, що саме в цьому ангарі предмет вашої гордості особливої. Ні, два предмети гордості. Чи один, Це було машин... подолання моє. Машина там, ось вітер гарний, зараз полетимо. Ви, е ви літаєте в будь-яку погоду? Ну, коли дають допуск, а взагалі стараюсь бути універсальним. Ага. Знаєте, я хочу ну, вам поставити ну, кілька незручних питань, пане Євгене. Да. Тому я пропоную вам все ж таки сісти в гелікоптер, щоб ви керувалися собою. Ну, Сидіть зі со мною ну, злітайте. А какая была потреба купить боевой геликоптер? Это не боевой... Он двойного. Это пассажирская версия. Есть она и санитарная. А потреба... Я пытаюсь объединять, часто не объединяемое. Вертолет ⁇ это простая логистика. Мне лететь по срочному вызову в Киев ⁇ это нужно... 40 минут ехать или в Запорожский, или в Днепропетровский аэропорт. аэропорты, ВИПы, ШМИПы час с чем-то полета, опять вип и шмип, и я хожу уже через обычную, так быстрее и дешевле, и с народом как-то интересней. А потом еще 40 минут ехать от Борисполя. А так я сел с пилотом, час 45, и мы уже... Вы в интервью сказали, что э, геликоптер придбав брат ваш. Да. Почему не вы? Чтобы меньше вопросов задавали. И ну, ты не меньше не уникнути, бачите, их все-таки пытаем больше. Послушайте, а почему? Я, не... я могу себе позволить, и мой брат, моя семья, чтобы у меня это было. Почему? Это мне очень помогает в работе. Вот главы администрации иногда в шоке. Знаете, это хлеб соли, показ с потемкинских деревень. Тут губернатор раза из Амбара. И сверху все посмотрел, где, извините, бардак. И говорю, ты мне не показывай свежевыкрашенную траву, а пошли посмотрим. Что у тебя с канализацией или что у тебя с фермами? Почему такая бесхозяйственность? Где ты? В каком состоянии школа? Я очень горжусь вода в Запорожье. Пусть это называли, когда я приехал, это сказали: называли пощечину президенту Запорожцем. Обо а назвали обрезанным Гетьманом, а сегодня я могу вам твердо сказать, что я именно баланс там. Человек, который заставляет считаться и уважать. Ищет баланса. Умение слышать и слушать. Вот такая жизнь. Это великая роскошь. Вы думаете, я не догадываюсь, что могут написать за вертолет, как издеваться будут. Но у меня нет времени думать и ждать, кому я не ухожу. Так ничего не сделаешь в жизни. У нас в Украине вообще не судят только тех, кто ничего не делает. Мне больно только за одно, что, что мне нравится у регионалов. Они живут по правилу команды, они своих не сдают. И очень больно, что в нашей команде она прошла огонь воду, а медные трубы не выдержала. Регионалы сейчас опять становятся в удвоенном размере на наши же грабли. Но это их проблема. Я пытаюсь найти диалог. Я строю эти мосты и хруш. И хруш. Понимаете? И я считаю, что оранжевая команда проиграла начиная от весны из-за из борьбы амбиций, а не борьбы за идею. Я имею право на эти слова. Я в Запорожье. И вот моя же. Но зато я умею летать. А у Весны летает и? Ну, к сожалению, я забыл, когда я высыпался. Самое гадкое, когда начинают сниться какие-то ужасы, комбинации украинской политики. Просыпаюсь. Снится, Бывало. Сейчас я сплю после того, как вот подлечился, скинул лишний вес, взял себя в руки, тренируюсь. Готовлюсь, может, снег выпадет. Я забазаю горные я стал очень другим. Мне не надо Куршевеля. Мне интересно в своей среде. Я не знаю, как это конвертировать, но мне очень приятно, когда в Буковеле люди подходят, жмут, говорят, смотрите, он стоит в обычной очереди, без всякой охраны, без ничего. Кто-то на 100 грамм позовет. Ну, как-то это дает жить. Но не хватает, я самодостаточно, чтобы быть свободным. Посмотрим. Я много себе сейчас вопросов задаю. Миталка. Очень много. Самое, что болит, что страна теряла и теряет такие шансы. Как я умолял многих, как после победы Раджа революции не мстить. Я же не мстил тем, кто пытался мою дочь убрать. Вы помните, как разоряли меня. Я же не отмстил. Мщение в политической ситуации – это качели, Это дорога в никуда. Мир очень жесток. Поэтому украинский политику должен жить в каких-то заповедях или правилах. Они ночь перед голосованием кого-то купили, кому-то отнесли. Все это знают и продолжают так жить. Не больше, чем другим, я видел, как люди, которые, казалось бы, все, они собирались по их поведению жить две жизни, а в один момент вставало ничего не нужен. Вам потребна повага людей? Очень. Я... Это своего рода энергетический заряд объяснения смысла моего, моей жизни. Я живу вот в своем стиле, в своем мироощущении. Вот у меня есть такая фраза, я часто повторяю. У каждого человека есть своя скорость ехать и жить. Если я поеду тише, возможно, разобьюсь, потому что я буду не я. Вы вот представляете, Червоненко с манерами. Ну, кто у нас выживает? Петр Симонин. Вот у нас много чиновников от Ильича до Ильича без инфаркта и паралича. Ну, я вот такой. мне существование на коленях и то, что я предлагаю, я предлагаю к дискуссии, но я всегда уверен, если я что-то доказываю, что я прав. Если я не прав, я умею признавать. Це ж таки та історія з непобиттям чи побиттям вартового в Кабінеті міністрів. Я розумію, що вам вже не хочеться про це згадувати і говорити. Про це у вас питали органи, так? І тим не менше, знову компромат на вас. Навіщо ви дозволяєте і даєте фактично в руки компромат на себе? Я выполняю свой долг. Мой долг был предотвратить штрафы для страны и неуважение людей к власти, потому что власть дала слово. Ничего я менять себе не собираюсь. Я шел, чтобы... В том числе я никогда не подставляю. Если я не согласен, я должен был бы уйти. Вы с Януковичем вы говорили, чему вышли? Да, говорил. Вы не домовлялись про то, что он дав наказ вниз по вертикали, эту Я не собираюсь никого ничего просить и доказывать. Я понимаю, по сути, вопросов, которые мне задавали, что меня пытались поставить на растяжку. Что я сдамся или начну делать предложение, что я могу быть. Не дай бог перейти или... Что значит не дай бог? Я уважаю их. Я всех уважаю. У меня нет врагов, но я остаюсь самим собой и не придаю потенциал. Пане Евгене, важко быть и оставаться самим собой, когда тебя напускают на э, святкування дворича революции? Вас. Героя революции. Вас, помаранчевый спецназ. Я шел от ворот, когда меня не пустили, следя только за одним. Улыбаться, конечно, не мог. Вот тут ком стоял, он следил, чтобы плечи были прямые и расправлены, и походка я... уверен. Это вся наша жизнь, она связана с той или иной болью. Я тогда узнал об этом вообще, что будет по телевизору. А утром позвонила Вера и сказала, что Виктор Андреевич, Катерина Михайловна пригласили э -э нас из двоих из губернаторов. Я еще спросил, где мое приглашение. Так самое страшное. Я был во всех списках кроме того списка, который был на выводах. И он был стерт. Моя фамилия была стерта, как я потом выяснил. Я догадываюсь, кто это сделал и зачем. Сырая Гераченко такое же было. Вот это и губит команды. Наверное, кому-то очень не нравится. Мне один мой друг сказал страшную вещь. Ты удивляйся, что тебя не любят. А ты что ты все время пытаешься мышей заставить летать? Ты пожимая руку, думаешь, что они живут в твоей системе координат, а они ненавидят тебя за то, что... Вот ты можешь. Но все же у нас наши... Все ходят в костюмах Бриони, но очень так рассказывают, что они живут на, как говорится, на одну зарплату. Вот за этот вертолет, вот за эту красную машину. А Червоненко ніколи не хотел спитати того же Романа Безсмертного Романа. а чого ты, власне, пройшов прошел повз мене тогда, на дворечной революции, когда меня не пускали, а ты повз мене как повз... Честь имею, честь имею. Это не я проиграл, это Роман проиграл. Вы же прекрасно понимаете, что я без приглашения бы в Мариинский не пошел. Хотя, когда услышал на пятом канале, что собирают соратников по революции накануне, ночью я не спал, было больно. Просто я не боюсь это сказать даже под ваши телекамеры. Больно. Но надо уметь улыбаться, когда больно. В самые тяжелые моменты я улыбаюсь. Мой пример, он многих заставлял подняться. Пусть это не вышло в мою капитализацию денежную, но это вышло, не знаю, говорят, многие уважают. Скільки Червоненко може доводити свою відданість і отримувати ляпаси у вигляді, у вигляді відставки з Мінтрансу, у вигляді Запорізької області губернаторства, у вигляді непризначення в крісло е міністра МВС? Скільки буде угодно Богу судьбі і Україні? Говорю, без не тому, що нас знімають, а тому що я хочу себе вважати. Все думали, что я приеду в Сине-Белое Запорожье, где рейтинг нашей Украины был ноль. И умножусь на ноль, ничего подобного. Я показываю сегодня, так говорят люди. Пример нормы и политики. Люди усталят. От... Люди понимают, что бойня идет за власть, за потоки, за влияние. А потом уже думают о людях. Я поменял все. Посмотрите на мою команду, посмотрите, на во всех Восточных областях скандал преследовали этот год. А вот тут не сдержанный, не выдержанный экстремальный Червоненко. Просто возьмите мой рейтинг там. Я верю, как математик и деловой человек. Факт. Это моя жизнь, это мой путь. Порой я задаю себе вопрос. Вот 47 лет хотел бы я переписать все нас. Я глубоко уверен, что там в канцелярии есть небесный все равно. Если не ставить под сомнение, что она есть. Я спрашивала многих э, так званых любых, любых друзей, с которыми я разговаривала, почему президент сдает своих людей. Я не считаю, что он меня предал. Он, это его право было. Не что я его не предавал. Остальное не ко мне. Я выполнял свой долг, он воспользовался своим правом. Я обязан был помнить. или я должен сказать честь имяю и уйти? Я всегда в жизни до конца пытаюсь своим поведением повлиять, чтобы человек сам изменился. Потом правило не я живу, знаете, у Булгакова помните, Воланд говорил: не проси, сами придут и побольше предложат и попросят. Я знаю, что за эту фразу кто-то увидит опять возненавидит меня. Но я уже свою седую голову не клонить не хочу. Не хочу. Я служить могу, прислуживать. Точно? Слушайте, я с 97-го года. Я был игрушкой. И у Котч мой первым из предпринимателей получил орден за заслуги за Орлан. Потом его разорили. Горжусь только тем, что новые владельцы не убрали. Мемориальную доску, что да вот моего имени отца. Я открыл Орлан и отец умер через несколько дней. От счастья разрыва сердце. Знаете, вот, как тем, кто думает, что он у всех, моему отцу скоро не доехало две минуты. Острый вот, инфаркт. Потому что украли аккумулятор. Загар продал. Ну, и зачем вот деньги? Что я не хочу жить в энергетике несчастья, ненависти? Это очень больно. Отгородиться дверью Мерседеса, шторку затернуть. Но на каком-то из этапов к тебе не приедет какая-то скорость. Тоди Что? прозаичное питание. Вы куда-нибудь счастливее были? Неоднократно. Вы знаете. Я слишком сентиментальный был. Я уже другой но это дает счастье по-другому ощущать жизнь. Я вам расскажу. Это было 10 января 2005 года. Мы с Акашвили и Виктором Андреевичем были в Тесовце, в Карпатах. И раздал сезон от начала Вера позвонила и сказала, все, Ющенко президент официально. И я, мы съехали туда, и я собрал всю свою команду, говорю, все, давайте, вынимайте фейерверки, которые там на Рождество, у нас День Счастья. Я знаю, что Ющенко уже спал, он взял Тараса и стоял у окна, мы расставили, и тут позвонил телефон из Англии моей дочки, которая с дочкой Игоря Мятюкова посла тогдашнего были руководителями оранжевого движения в Лондоне. Ходили там, собирали средства, демонстрации, под посольство, под посольство. И она сказала фразу, что я все бросил и ушел сам в лес. Отец, я очень тобой горжусь. Это дорого. Это больше, чем часы турбиян. «Версачи», «Приони». И ручки, даже если они подарок от президента. Знаете что, я буду жить своим правильно? Ручка подарок от президента – это очень дорого. Не всем президент дарит искренне, без посторонних глаз. Мы были вдвоем. И это наша с ним жизнь. Тогда, когда Червоненко пробовал ежу Лідер опозиції. Тоді, коли Червоненко радив йому, як водити машину в екстремальних ситуаціях, він на щось сподівався? Наталка, от сколько мені суждено жить, я буду гордитися тим, що є мій вклад, що ми не дали поводу прозвучать хоча б одному вистрілу. Була би інакше місцерубка. На что я рассчитывал? На то, что когда пошли войска, я набрал телефон своего брата и сказал, Игорь, все очень слишком серьезно. Ты понимаешь, о чем я говорю. Ты остаешься за старшего и живи по Богу. Ты обязан вырастить детей и обеспечить. Все. А потом, потом было то, что и переговоры, и все, но об этом я никогда еще много лет. О всем, что связано, рассказывать не буду. Но горжусь это... тем, что Нет. именно, может, мои подсказки, и мы вместе проехали не одну десяток тысяч километров с Виктором Андреевичем, вот с той ситуацией с КАМАЗом, нажатие на газ, а не на тормоз, послужить. Так что жать на газ, это всегда лучше, чем на тормоз. Просто надо управлять заносом. Коли почали літати. Рік, день, місяць. запам'ятовується, я так думаю. На літаку після смерті Леоніда Бородича, з яким товаришували, хотів випробувати себе. А на вертольоті це було цікаво, я приїхав до свого друга Сергія Чорного, і він каже: полетіли просто. Но коли ми тільки відірвалися 30 метрів, а як жарт. На землі він мені розповідав, що нічого не складніше твого гоночного авто. Туди-сюди, тільки вверх-вниз, вперед, назад, як в літаку. І ми взлетіли і десь за 30 хвилин польоту він закорив сигарет. Я Каже, що ти робиш? Він каже: ти керуєш. Потроху болтало, потроху було страшно, але я вважаю, треба виходити з будь-якої Скільки стаж Євгенію Альфредовичу? Вже більше 55 годин. На а, ви годинами вимірюєте. Тільки це? — Тільки годинами. А. Ну, ще мій вчитель Сергій Чорний, і мій пілот, дуже, Руслан, ще мені оцінку на відмінно не поставили, так що мені є над чим працювати. Полетів. Ходив дитями після складної операції в клініці Рудольфенхаус. Він стояв на колінах. Він не знає, коли і в що оціниться його вірність. Він не сподівається на це. Він каже, що буде служити, а не прислужувати. Приховане життя білоголового Орлана Євгена Червоненка.